Друзья, рекомендую вам канал ПК Просто, хитрости техники и электроники. Там выходят познавательные видео, связанные с наукой и техникой. Автор проводит различные эксперименты, распаковывает посылки из Китая, собирает интересные самоделки, ремонтирует различную технику, а также дает полезные лайфхаки и хитрости, связанные с электроникой. Подписывайтесь, ссылка будет на экране и в описании к видео. Всем привет! И вот сегодня снимается у нас долгожданный следующий выпуск находок за июнь этого года. За вторую половину июня выпуск находок. Итак, новинки с мусорной корзинки. Находок на этот раз довольно много, больше, чем в прошлый раз. Итак, что же был найден у нас первым? А первым у нас был найден МФУ Canon. Вот такой МФУшник Canon. Его только выкинули, я прям видел, как его поставили, не стали бросать. Вот такой Canon. Модель у него. Какая у него модель? Здесь что-то ничего не написано. Странно. Просто Canon. А, вот. MP520. Смотрите, как здесь интересно. Откидывается дисплей. Вот он, Canon MP520. Вот такой прикольный МФУшник. Какого он года, не знаю. Но по виду не такой древний. Здесь у нас все целое. Тоже цело здесь. Так, без питания ничего нельзя сделать. Ну так, вроде бы он в нормальном состоянии, но возможно нет краски у него. Или засохла головка. Самые обычные поломки, какие у нас у этих МФУшников и принтеров струнных. Это все мы потом выясним, когда будем его включать. Будет у нас видео о включении всех данных устройств, как обычно. Ну вот, в принципе, такой МФУшник, все еще о нем говорить. Так, ну, короче, такая находка. Так, что было найдено у нас следующее, сейчас посмотрим. И вот дальше у нас была довольно хорошая находка. И довольно известная и частая, которая снимается в выпусках. Уже несколько лет такая находка попадается довольно часто. И как вы думаете, что это? Да, наверное, многие угадали. Это ЖК-монитор для компьютера. Вот такой ЖК-монитор LG Flatron. Неплохой, 19 дюймов. В идеальном состоянии. С виду все цело. Здесь ничего не отломано. Матрица вроде как не разбита. Не царапана. Самое, что меня удивило, это монитор очень старый. Прям очень старый. Он стоил тогда, обалдеть, сколько? Сентябрь 2005-го. Боже мой, как давно это было. Сентябрь 2005-го. На тот момент у меня стоял советский телевизор какой-то там, Витязь, по-моему. Ё-моё. Вот так давно это было. Ну, надо будет его потом тоже проверить. Здесь, в принципе, питание есть. Обычный этот VGA-шный разъем надо будет проверить. Но, наверное, с ним что-то не то. Я сомневаюсь, что просто так целый ЖК-монитор, ну, не выкинут. Хотя один раз мне попался. Samsung был очень загаженный, но якобы уже стоял 100 лет. Вроде как работал. Но выяснится, так вроде с виду ничего ужасного не видно, да? Матрица вроде нормальная, да. Вот такой мониторчик. Это тоже довольно хорошая находка. Так, что у нас было найдено следующее? Дальше у нас находки на компьютерную тему. И был у нас найден, как вы думаете, кто? Это у нас он. Ну, наверное, многие подумали, что системник. Но нет, это у нас запчасть, деталь от компьютера, блок питания. Да, вот такой блок питания. Разобранный, так. Как он называется-то? Называется у нас вот так. Chieftec. Почему-то он открыт и разобран, значит с ним что-то не то. Схема простецкая, вроде ничего горелого нету. Так, вот здесь еще информация какая-то, мощность его 600 Вт. Ну не знаю, есть ли 600 Вт, конечно. Так, вроде все цело. Но что-то не то явно. Зачем же его открыли-то? Вентилятор здесь я прикрутил, он был тоже откручен. То есть все было разобрано, вообще развинчено. Но плата не была вывинчена из корпуса. Ну вот такой, короче,
блок питания, скорее всего, не работает. Ну, если уж нельзя сделать, на детали. Вот такой БПшник. Ну, тоже для находки нормально. Так, а вот дальше у нас была тоже очень хорошая компьютерная находка. Довольно много комплектующих. И как вы думаете, что? Что было найдено? Была найдена целая коробка. Целая коробка материнских плат. Целая коробка материнских плат. Вот, посмотрите, здесь, по-моему, 4 или 5 штук материнских плат. Так, сейчас мы все их посмотрим, что здесь у нас имеется за платы. Ну, их только поставили, никто из таджиков не успел забрать их на металлолом. Так, Asus P5B. Вот такая, 775 сокет, вроде целая. Радиатор покоцан немного. Батарейки нету, кондеры вроде целые. Плата старая, но довольно хорошая была в свое время. Сюда можно было памяти дофига поставить. Годы, наверное, 2007-го. Так, вроде все цело. Ну, зачем-то их выкинули. Возможно, из кучи системников, которые постепенно ломались и меняли материнские платы. И копили, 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 а потом выкинули. Так, Asus P5B. Дальше. Достаем следующее. Вот такая плата, да, с вентилятором. MSI. Так, Тора, наверное, 775 сокет, скорее всего. Так, а где ее модель-то? Вот это, наверное. P4M890. Интересное название. Для пня 4. Так, кондеры вроде целые. Память уже вижу, DDR2 тоже. PCIe-шный слот. И неизвестно, есть ли там процессор под вентилятором. Сейчас его отвинчивать неохота. Там, наверное, все пыльное. И, возможно, какой-нибудь 4-й пень там или Celeron стоит. С виду вроде тоже все цело. Вот тут есть даже разъем. А, что это за фигня? Нет, какая-то это фигня просто. Вот такая материнка. Ну, тоже, наверное, старая, года 6-7. Ну, 7, наверное. DDR2 была распространена в 7. Так, вот такая материнская плата. Дальше. Еще одна. Тоже Asus, судя по цвету, по зеленому. Да. Вот это уже подревнее. Здесь я вижу первая DDR стоит. Типа Asus P4. А, нет, P5. P5. Вот она. Вот ее название. Но это старая, года 2005. Точно не новее. И здесь тоже у нас стоит вентилятор. Тоже, возможно, с каким-нибудь процессором. Ну, с виду тоже все цело, как бы поломок особых не видно. Кондеры не подуты. А, вот тут отломано видно. Одно крепление. Так, с виду цело. Под первую DDR. Ну. Да, 0.5, вот 0.5. С другой стороны написано, не здесь, куда направляю камеру. Вон внизу. Вот такая древняя плата. 2005 год. Ну, потом выяснится, будет видео о проверке, естественно. Так, остались еще две материнки. Так. Опять Asus, опять 775 сокет, опять DDR2. Вот такая. P5 тоже. Ой, блин, здесь сокет покоцан. Вот здесь сокет покоцан. Так что это проверить, фиг его знает, выйдет или нет. Кондеры все в порядке. Тоже Asus P5. Ну, года, наверное, 2006. Я уж здесь не знаю, смотреть или нет. 07. 2007. Тоже довольно старая, но так была тоже нормальная в свое время. У всех уже PCIe. Даже вон у той на первый DDR тоже уже PCIe. Так, ну и последняя материнская плата из этой коробки. Вот такая. Это, по-моему, уже AMD. Тоже Asus. Тоже... А, нет.
AGP, это совсем древность. Ужасно пыльная. Asus K8V, да, это под старый сокет, по-моему, 939 или старее. Я уж не помню. Здесь тоже DDR1. Кстати, процессор там, наверное, есть тоже. Или просто радиатор. Вот такая. Вроде тоже все цело. Но это совсем старая. Прям доисторическая. Ну вот платы все. Плюс 3 заглушки. Что-то куда-то явно подойдет. Материнок 5, заглушек 3. Может, что-то работает. А если что-то не сломано, то может можно восстановить. Ну вот такая у нас находка. Целая куча материнок. Такого никогда не было. Я не припомню, что так много было материнок одним разом. Так, ну лучше всего, чтобы вот это работало. Желательно. И вот это P5B. Как бы они более покруче тех. Надо будет потом проверять. И вот такие довольно неплохие находки. Так, вспомним, что было найдено следующее. Что-то же у нас еще вроде как было. Ну да, дальше была у нас очень крутая, хорошая находка. Такое я уже находил и не раз. В этом году было вроде как в декабре 2015 года. И летом 2015 года такие находки я находил. И как вы думаете, что это? Это у нас телевизор. Жидкокристаллический телевизор Dell. Вот, смотрите, был монитор, был и телевизор. Телевизор был около подъезда, без пульта. Увы, пульт не выкинули. Потом, когда я его принес домой, выяснилось, что у него должен быть отдельный блок питания. То есть его сейчас в сеть не подключишь вообще. Надо еще найти такой блок питания. С виду матрица у него вроде как не битая. Да, матрица не битая. Вот его модель. Это не новый телевизор 2009 года. Очень тяжелый, но уже жидкокристаллический. Возможно, его можно сделать. Может быть, дело все в блоке питания. Почему его не выкинули, тоже фиг знает. Я его даже не проверял еще. Фиг его знает, работает он или нет. Но просто так ЖК-телевизор вряд ли выкинут. Вообще-то это моноблок, видео двойка, можно сказать. Здесь у нас слот для диска, для DVD диска, короче, там стоит у нас привод и DVD проигрыватель встроенный внутри. Вот здесь у нас открывается крышка. Здесь куча разъемов. И VGA-шный есть, как монитор, его вот использовать можно. И отдельный где-то вход, я смотрел, отдельный вход для блока питания. Вот здесь у нас наклейка уже такая вся выцвевшая, здесь ничего не поймешь. Но здесь вся его информация. 2009 год. Август 2009. Вот такой телевизор. Будет интересно проверить, как он себя ведет при включении. Находка очень хорошая. ЖК-телевизор, это находка крутая. Сравнима с ноутбуком, наверное. Ставьте лайк за такую находку. Сейчас вспомним, что было у нас найдено еще. Ведь находки у нас не все. Так, дальше у нас была найдена довольно интересная находка. А это именно зачем-то кто-то выкинул целых 5 новых сим-карт тарифных планов МТС. Вот они. Я взял 5 штук, но там их было больше. Но куда мне столько брать? Они распечатаны все. Все распечатаны. Так, тариф называется Супер МТС. Вот, все они открыты. Но сим-карта здесь не использована. Вот непонятный смысл какой. Распечатать, но ничего не сделать. И потом нафиг выкинуть. И так во всех конвертах. Вот. Сим-карты здесь новые, запечатанные. Они даже не просрочены, потому что здесь написано активировать до 31 декабря 2016 года. Значит, по идее, если их вставить в телефон, они должны работать. Это будет интересно узнать. Все одинаковые тарифы, Супер МТС.
Вообще непонятен смысл. Зачем их это покупали, распечатали и выкинули нафиг. Действительно было это так. Вот такая находка. Так, что было у нас найдено следующее? Дальше у нас были найдены весы. Напольные весы. Ой, весы эти выкидывают очень часто. Всякие разные. А они что, работают даже? Они включились, ё-моё. Их даже проверять не стоит. Зачем же их тогда выбросили? И погасли. Фиг знает, может как-то глючат. Ну или горели. А сейчас уже опять не работают. Весы. Но эти я взял, потому что они красивые, такие стеклянные. Выкидывают всякие разные. Но эти мне показались более-менее приличные. Я их взял. Но, как мы видели, они даже как-то работают. Но не очень пока понятно. Что-то уже не работают. Надо будет разбираться, короче. Вот такие весы. Весы у нас сделаны в 2014 году. Так что они еще не такие старые. Короче, надо будет их потом протестировать, правильно ли они показывают. Потому что весы могут быть неточные. И выкидывают их поэтому. Вот такие весы. Так, а дальше у нас невероятная находка. Такого я не ожидал. Был у нас найден еще один МФУшник Canon. Вот он! Он точно такой же, как первый. Вот странность-то. Одинаковые. МП-520, да? Этот был в своей коробке. Но коробка настолько громадная, что я ее не стал сюда приносить. Здесь все то же самое. Все точно такое же. Два одинаковых МФУшника. Интересно, из двух один можно сделать или нет? Все точно такое же. Вот такая невероятность тоже бывает. За один как бы раз, два одинаковых. Так, дальше у нас была довольно ерундовая находка. Такое попадается часто, но я все-таки это взял. Это у нас простецкий DVD-проигрыватель, DVD-плеер. Вот он. Я его взял и включил выпуск, потому что он с пультом. Чаще всего они выкидываются без пульта там или разобранные. Вот, кстати, с ЖК-телевизором. Этим Д около подъезда валялся DVD-шник раздолбанный. Я его даже не стал брать. Ну так он целый был с кучей дисков. Возможно, он работать просто выкинуть, потому что нафиг не нужен. Часто выкидывают по этой причине. Ну, про него что тут рассказывать-то? BBK, наверное, года 2006-го. Пломба даже есть, никто его не открывал. Ну, простецкий обычный DVD-плеер, короче. Сейчас они, конечно, никому не нужны. Форматы тут все. DVD, MPEG 4, VCD, CD, да, HDCD, MP3, короче, все. Считает абсолютно все. Ну и пульт. Вот такой DVD-шник. Ох, вот дальше у нас была находка из СССР. Сделанная в Советском Союзе. Таких вещей сейчас очень мало. Недавно я встретил чурок таджиков, которых решил спросить насчет того, что они сдают на металлолом. Они говорят, короче, телевизор, компьютер у них 5 рублей килограмм, а вот радиоприемник или магнитофон аж 12 рублей за килограмм. То есть советскую технику они первым делом сдают на металлолом. Поэтому ее очень трудно найти. Но все-таки была найдена у нас радиола. Радиола Рекорд. Вот она, посмотрите, вот такая вот штуковина 60-х годов. Рекорд 68-2. Это такое устройство, в котором у нас есть проигрыватель. Такой простенький виниловый проигрыватель. И радиоприемник. Фиг ее знает, но явно с ней что-то не то. У нее отсутствует задняя стенка. Так, спереди все цело. Кнопки вроде как нажимаются. Все вроде как нажимается, но вот они залипают. Но так она вроде как более-менее целая. Вот здесь все шасси, все железяки видны. Она, короче, без задней стенки. Но трансформаторы есть, никто металл отсюда не снял.
Может быть, она даже как-то работает. Как телевизор у компсмастера, который у меня там простоял 10 лет, ламповый, и до сих пор работает. Возможно, она тоже работает. Будем проверять в следующем видео. Так, чего, находки у нас кончаются вроде как. Да, кончаются, но напоследок у нас еще одна есть находка. Сейчас я ее покажу. Так, ну и последняя находка у нас на автомобильную тему. И, наверное, многие уже догадались, что это за находка. Такое попадается довольно, ну, нередко. Не то, что, конечно, в 2005-2006 году. Потому что таджики не спят. Но в итоге попалась мне эта штука. Вы, наверное, уже догадались, что это тяжелая, черная. Короче, это аккумулятор. Еще один аккумулятор. Стартерная батарея. Вот, на этот раз вот такой аккумулятор. Rocket. Такой первый раз нахожу фирмы. Он вроде очень похож на Solite. И, по-моему, еще на какой-то Delcor, что ли. Это оригинальный, который ставился с завода на автомобиле. Такой просто не продается. Вот его модель. Вроде как на Hyundai ставился, на Kia. Ну, короче, на корейские машины. Был поздно вечером. Я успел, он был еще даже теплый. Его только принесли из дома. Был ужасно весь покрыт такой пленкой пыль. То есть 100 лет стоял. Но он принес я домой, его отмыл. Он стал как новый. Смотрю, ё-моё, на нем всего 8 вольт. Лампой проверял. Лампой 20 ватт. Она вообще не светится. Короче, он полностью разряжен. Но вроде не вздутый с боков. Электролит есть, то есть не выкипевший. Возможно, реанимировать его выйдет. Но он не новый. Вот здесь 2011 год. Но такие оригинальные аккумуляторы обычно живут аж по 10 лет, которые ставятся именно с завода на машины. Возможно, он зарядится и будет работать. Ну, емкость вряд ли будет полная, но все же. Вот такой аккумулятор, тоже очень хорошая находка. Так, как бы за сезон можно аккумулятора там 3 найти, раз в месяц еще попадаются. А находки у нас, короче, кончаются. А следующее видео будет у нас о проверке всех этих штук. Аккумулятор проверим, зарядим, зарядится ли он. Радиолу проверим. Короче, довольно колоритный выпуск находок. Очень все разное. И радиола есть, и телевизор, и этот монитор, и куча материнских плат. Но ни одного телефона. Такая неожиданность тоже бывает. Но находки очень хорошие, можно сказать. В принципе, это видео заканчиваю. Ждите следующего видео, оно будет после этого. Следующим идти как раз проверка всех данных находок. Будет интересно проверить телевизор, радиолу, узнать что и как. Пока что все. Всем удачи, огромному количеству подписчиков. Всем пока.